эфире новостя. Микрофон эквилибрирует Макар Марковкин. И Степан Сундуков, здрасте. Разминайте свои бока, а мы новости расскажем пока. Международные новости. Греция просит Россию отменить эмбарго на поставки апельсинов, клубники и персиков, введенный Москвой в ответ на антироссийские санкции Евросоюза. А почему нет? И россиянам с санкциями будет легче бороться, когда у них нет авитаминоза. Пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков заявил, что Россия может разрешить импорт фруктов при условии инвестиций западных компаний в создание мощностей их переработки. То есть нужны пакетные инвестиции. В смысле? Ну, нужны еще пакеты. Куда все эти фрукты расфасовывать? Российские новости. В Общественной палате предложили учредить должность женского омбудсмена, который защищал бы права и свободы женщин. Вообще-то уже в самом слове «омбудсмен» ущемление этих прав и свобод есть. Так что надо называть эту должность «омбудсвумен». О. А еще лучше «омбудсбаба» для тех, кто не понимает английской. По мнению автора предложения Сергея Маркова, в России до сих пор остро стоит вопрос ущемления прав и свобод представительниц слабого пола. Ну, что есть, то есть. И что самое страшное, они ведь из-за этого на нас, на своих мужиках отрываются. В качестве примеров ущемления прав женщин Марков привел предложение рассчитывать пенсию по половому признаку и предвзятое отношение работодателей при приеме на работу. Эти моменты, конечно, надо исправлять. Хоть в чем-то российскую женщину должны удовлетворить. Кого из женщин выбрать главной? Вообще не вижу здесь проблем. Дерутся пусть на распродаже. Кто победит, то омбудсмен. Ну вот и все. Что будет дальше? Потом расскажут новостя.